Всем доброе утро. Доброе утро. Андрей Петров, я Анастасия Чернобровин, по-прежнему с вами. Мы хотим проинформировать. На российских дорогах скоро появится специальный знак, предупреждающий о камерах видеофиксации. Дорожная полиция предложила водителям самим выбрать, как же будет выглядеть новая табличка. На официальном сайте ГИБДД опубликованы 13 эскизов. Посетитель страницы может проголосовать за понравившийся вариант. Ну а если такового не окажется, принимаются и собственные проекты. Жаль, что никаких бонусов за креатив, вроде аннулирования штрафов, не предлагается. Установка предупреждающего знака станет обязательной там, где ведется фото или видеофиксация. Пока что информировать водителей о камерах инспекторы не должны. В некоторых регионах они делают это по собственной инициативе, но знаки везде разные. Но зато ученые США раскрыли другую тайну, почему некоторые женщины обожают фитнес. Не только желание быть красивыми и стройными. Оказывается, нагрузки могут спровоцировать сексуальное возбуждение. И, вы знаете, это не редкость. С таким любопытным фитнес-эффектом, по словам американцев, сталкивалась каждая вторая спортсменка. Причем в момент тренировок у большинства из них не было никаких эротических фантазий. Согласно подсчетам ученых, чаще всего сексуальное возбуждение возрастает, когда прекрасная половина качает пресс, занимается греблей, йогой и катается на велосипеде. Почему так происходит, специалистам еще предстоит выяснить. А вот это правда загадка. Серия тестов предстоит. Самое интересное. А вот у мужчин, кстати, подобный эффект совершенно не зафиксирован. Да? Мы ненавидим греблю. Ну а теперь о кино. Фантастический боевик «Джон Картер» продолжает лидировать в российском прокате. Только за эти выходные картину принесла создателям более 6 миллионов долларов. А за 2 недели проката почти 26 миллионов. Но между тем компания-производитель Диснея уже признала Картер одним из самых провальных фильмов в истории. Убытки Диснея за короткое время проката составили 200 миллионов долларов. Кстати, больше всего не оценили фильм как раз на родине, в Северной Америке. Но зато у нас его оценили. Между прочим, слоган фильма «В этом мире у каждого есть второй шанс», и у Джона Картера он есть в России. На втором месте по кассовым сборам у нас в стране «Белоснежка. Месть гномов». В первые выходные проката сказка собрала почти 5 миллионов долларов. Ну а сейчас о фильме, чей кассовый успех состоялся еще до премьеры. Завтра, 22 марта, на один день раньше мирового проката, в России выходят «Голодные игры». В Америке на эту картину уже продан 1 миллион билетов на месяц вперед. В России больше всех этот фильм ждут в Новосибирске и Вологде. Вот в этих городах билетов на первый день проката нет уже. Там мы все думали, когда проходят «Сумерки», когда уходит «Гарри Поттер», все, образуется вакуум. Нет, если сказка заканчивается, люди придумывают. Да, и все это время мы уже обсуждаем главную героиню. Нравится, не нравится, все, уже зацепились. Зацепили, да, согласен. Ну а сейчас забавное видео. Неожиданный жилец прописался на дереве во дворе университетского кампуса в Канаде. По словам администрации заведения, уже 2 недели в заброшенное воронье гнездо наведывается молодой лис. Впервые в университетском городке зверя заметили 2 года назад. С тех пор он привык к людям, а совсем недавно освоил еще и науку лазания по деревьям. Теперь лис каждый день занимает свою вахту на высоте примерно 2 этажей и, по словам очевидцев, с удовольствием греется на солнышке. Недовольны этим обстоятельством только вороны. Время от времени они пытаются вернуть свою недвижимость, но пока безрезультатно. А когда он еще и подружку туда приведет, все, застолбит место. Глобальную проблему дорожных пробок решат машины без водителей. Такой автомобиль будущего наши коллеги CNN испытали в Берлине на реальных улицах. И вполне успешно. Машина показала, что она способна ориентироваться в дорожной обстановке почти так же, как человек. Отличие только в том, что вместо органов чувств робот-водитель использует очень сложную систему датчиков из лазеров, радаров, видеокамер и GPS. По замыслу изобретателей, именно таким станет транспорт будущего. Все мы превратимся в пассажиров. Необходимость иметь собственную машину для поездок по городу отпадет. В них можно будет сесть на остановках, как в автобус. Иногда на всех хватит 1/10 сегодняшнего городского автопарка. Ведь 90% машин не едут, а стоят припаркованными. Ох, какое счастье. Скорее бы мне только нравится за рулем. Что делать? Выкинуть робота оттуда и все равно. Российская столица вновь прославилась своими супердорогими гостиницами, войдя в золотую десятку рейтинга, который ежегодно составляет международная система бронирования Hotels.com. Средняя стоимость гостиничного номера в Москве по итогам 2011 года выросла на 9% и составила $229, что обеспечило Златоглавой 6-е место в мировом списке.
Для сравнения, Санкт-Петербург оказался только на 32-м месте. Всего-то $179 за сутки. Ну, лишь немного опережает Москву дорогая Женева, $261 за номер, и традиционно недешевый для путешественников Нью-Йорк. Здесь постояльцы гостиниц платят в среднем по $273 за ночь. Дальше по возрастающей расположился итальянский город Амальфи в Монте-Карло, ну и на первом месте Маскат в Омане, где средняя стоимость номера грабительские $346. Оман, Страшно, да? представляешь? 346, представляешь, долларов? Ну, дорого. Но даже самые высокие цены за отель не гарантируют, что отдых не будет испорчен. И еще об одном ужесточении. Правительство может заставить кинотеатры показывать больше российского кино. Минэкономразвитие обсуждает с Минкультом минимальную квоту экранного времени в размере 24%. Продюсеры считают такую поддержку слабой, а владельцы киносетей заявили, что картины, которые не пользуются спросом, согласны показывать в 6 утра.